Всем привет, мои дорогие, вы на канале Сладкий Мастер. Готовлю классический французский клубничный торт фритье. Торт получается настолько нежным и вкусным, что является национальным достоянием Франции в области кондитерского ремесла. Особой популярностью торт пользуется в летнее время, когда появляется много свежей и ароматной клубники. Основа торта фритье – это пышное творожное суфле, которое великолепно сочетается с клубникой, закрытой двумя очень тонкими и пористыми бисквитами на белках. Сверху фритье покрыт клубничным конфи на сливках, которое идеально дополняет торт. Давайте приготовим его вместе на канале Сладкий Мастер и удивим всех изысканным французским десертом. Перед приготовлением рекомендую все отмерить, а клубнику заранее промыть и обсушить. Творог не менее 9% жирности, у меня жирный деревенский творог 15%. В белки добавляю сахар и соль. Взбиваю на средних оборотах миксера до пышной светлой массы. Очень важно, чтобы в белки не попал желток, иначе они просто не взобьются. Всыпаю муку, разрыхлитель и крахмал. Перемешиваю недолго миксером, чтобы все сухие ингредиенты вмешались в меренгу. Рекомендую вымешивать массу под углом 45 градусов. Вот такое пышное и очень воздушное белковое тесто получилось. Форму диаметром 23 см предварительно выстеленной пекарской бумагой выкладываю все белковое тесто. Борта формы заранее необходимо смазать сливочным маслом. Равномерно распределяю белковое тесто силиконовой лопаткой по всей площади формы. Форму с тестом убираю в разогретую до 160 градусов духовку на 20 минут. Готовность выпечки проверяйте деревянной шпажкой, не вынимая форму из духовки. Для приготовления суфле в сотейник с молоком, предварительно установленного на огне, всыпаю сахар. Перемешиваю венчиком до растворения сахара. Не прекращая вымешивания, тонкой струйкой вливаю горячий сироп в желтки. Переливаю заварную основу обратно в сотейник. При этом необходимо интенсивно мешать заварную основу, чтобы она не свернулась. Как только на заварной основе образовался налет и пошел пар, она заметно загустела, это говорит о том, что заварная основа готова. Если ориентироваться на градусник, температура готовой заварной основы должна составлять примерно 95 градусов. Не доводите температуру выше 100 градусов, иначе желтковая смесь вернется. Заварную основу переливаю в отдельную емкость и накрываю крышкой. 4 пластины листового желатина замачиваю в воде. Если нет листового желатина, можно использовать желатин в порошке. Осторожно отделяю готовый бисквит от формы при помощи ножа. Снимаю разъемное кольцо, сверху устанавливаю решетку и переворачиваю конструкцию сверху вниз. Извлекаю бумагу для выпекания и оставляю остывать при комнатной температуре. Листовой желатин извлекаю из воды и слегка отжимаю. Добавляю желатин в горячую заварную основу, перемешиваю желатин в заварной основе до полного растворения. Добавляю ванильный экстракт, тщательно перемешиваю ручным венчиком. В творог вливаю 100 грамм сливок, пробиваю погруженным блендером до гладкой кремовой основы. Друзья, всегда помните, чем жирнее творог и сливки, тем быстрее и проще до однородности пробьется творожная основа для крема. Творожная основа для суфле готова. Сливки 300 грамм взбиваю на средних оборотах миксера до готового крема. А как правильно взбить сливки для торта, вы можете посмотреть в моем видео, пройдя по ссылке. Клубнику для начинки разрезаю острым ножом на половинки. Друзья, буду благодарен, если оцените лайком это видео. Остывший бисквит разрезаю на две половинки. Вот такой белоснежный и очень пористый бисквит в разрезе. Дно разъемного кольца диаметром 25 см обернул пищевой пленкой. В кольцо вставляю ацетатную ленту. Укладываю первый бисквит срезанной стороной вверх. Пропитываю бисквит молочным сиропом. Вы можете пропитать любым сиропом на свое усмотрение. Срезанной стороной устанавливаю клубнику вплотную к ацетатной ленте по периметру формы. Убираю форму с основанием в холодильник. Оставшуюся порезанную клубнику я измельчаю на мелкие фрагменты для начинки. Творожную массу перекладываю в заварную основу. Интенсивно перемешиваю ручным венчиком до однородности. Творожную заварную основу переливаю в взбитые сливки. Очень быстрыми движениями перемешиваю крем, чтобы он не начал густеть.
Форму достаю из холодильника, выливаю сразу все суфле. Выкладываю клубничную начинку, которую я предварительно порезал на мелкие фрагменты. Распределяю начинку по суфле, стараясь не выходить по краям. Сверху укладываю второй бисквит с срезом вверх. Слегка утапливаю бисквит в суфле. Пропитываю бисквит сиропом. Убираю форму с тортом в холодильник. Для приготовления конфи желатин погружаю в воду и оставляю набухать. В клубнику всыпаю сахар. Пробиваю блендером до клубничного пюре. Сливки взбиваю миксером до мягкого крема. Желатин достаю из воды, растапливаю желатин в микроволновой печи. В случае отсутствия микроволновой печи, желатин можно растопить на плите. Клубничное пюре вливаю во взбитые сливки. Недолго перемешиваю миксером до однородности. Добавляю растопленный желатин, быстрыми движениями перемешиваю. Если вы хотите получить более плотное конфи в виде желе, тогда используйте 10 грамм желатина. Клубничное конфи выливаю в форму с тортом, которую я достал из холодильника. Равномерно распределяю конфи по поверхности торта. Убираю форму с тортом в холодильник минимум на 4 часа. Мой торт простоял всю ночь, снимаю пищевую пленку, извлекаю кольцо, отделяю ацетатную ленту от суфле. Окончательно снимаю пищевую пленку из-под торта. Осторожно перемещаю торт на подложку. Торт Фризье — это изысканный французский десерт с пышным творожным суфле, ароматной клубникой, которая очень гармонично сочетается в этом изделии. Тонкие бисквиты на белках еще больше подчеркивают нежную комбинацию в этом десерте, где заключительным слоем является клубничная конфи на сливках. Каждый кусочек подарит много приятных и свежих эмоций в жаркое лето. Обязательно приготовьте и поверьте, торт Фризье того стоит. Спасибо, мои дорогие, за подписку, лайки и комментарии. Тем самым вы продвигаете канал.